Всем привет! Это сам Вилл, у нас сделан руками. И вот я решил снять вот такой вот ролик. Короче, остановили меня утром полицейские наши. Значит, ну, постановили, то остановили, как бы должныш объяснить причину остановки. Ну, ну они постановили. я у меня просто ролика нет, у меня мой регистратор мой поломался, вот ролика не это не показал, блин, не снял я это все, наш разговор с полицейским, ну, я вам просто сейчас расскажу, и расскажу, э -э, из-за чего я снял снять, решил отснять ролик. Остальные полицейские а, а, опускают окно, здрасте, здрасте, и, и они мне говорят, что так и так, у них там проходит какой-то там рейд, и вот они останавливают транспортные все автомобили там останавливают и проверяют там на наличие документов там на такое короче у них какие-то заходы вот это мне нравится заходы блин слово такое вообще прикольное вот у них постоянно какие-то рейды останавливают и все я говорю пацаны должна выйдет причина законная либо я нарушил либо почему вы меня остановили? Они говорят, не-не-не, у нас тут все в порядке, вы это не переживайте, у нас тут проводятся заходы слово такое заходы. я говорю, ну так вы остановили просто так получается меня. То говорит, нет, мы имеем право остановить автотранспортные. Короче, мы имеем остановить автомобили для проверки документов. Говорит, такого нету вообще по останове, такого нету в статье 35. Они такие, опа. Я говорю, да, статья 35 от полиции, там прописаны пункты, по которым они имеют право остановить. Они такие, да не, не там есть только пунктик, там где не надо остановить. Короче, у меня аж, я говорю, ну, разговор, конечно, у нас получился не очень. Я им показал документы и поехал дальше. И решил купить вот такую книжицу. Я вам сейчас покажу ее точнее. Она стоит 25 гривен. Вот. И теперь, если они меня остановят, я покажу вот эту книжицу. Открою им статью 35 где там прописаны строгие э, пунктики, при котором они имеют право остановить. И потом у нас будет другой разговор. Вот, статья 35 -а. И там прописано все. Я вам сейчас э, расскажу про эти все статьи и, и покажу скрины всех. Вот все, я вам сейчас показываю. Вот книга. Про национальную полицию. Вот. Вот таким переплетом. Кошты она жрут 25 гривен. И вот статья 35. -я. Вот. Там где прописано. Вот. Вот. Полицейский может запрятать транспортные засобы Урази И вот пошли пунктики, при которых оно перечислено. Все, никаких там заходов никакой там э, рейдов, никакой там остальной э, вот этой всей вот пункты строго при котором они вас имеют право остановить. Все. И теперь если они останавливают, я им показываю вот эту вот постанову, вот закон Украины национальной полиции. Вот. Вот я вот хотел вам снять этот ролик и я вам теперь сейчас по пунктикам Отфоткаю и покажу каждый, каждый э, пунктик, при котором они имеют право вас остановить. Итак, поехали. Первый. вот это были у нас пункты, при котором они имели право нас останавливать. Все. Пользуйтесь книгой, купите ее себе. Стоит 25 гривен. Вот, реально, классно. Тут еще другие есть интересные такие изюминки. Вот купите, почитайте, ну, блин, знаете все правила. Также проще жить нам. Отстаивать свои права, если они там начинают нас сжать. Вот, тут все прописано. Все пунктики, все полицейские там обовязаны. Ну, ну, все, вот есть. 25 гривен, хлопцы. Все, вот я решил такой проснять. Потому как ну реально постали. Просто так останавливают заходами этим, какими-то рейдами, какие-то. Блин, ну, просто слов нет. Все, пацаны, спасибо всем. От вас лайк. подписывайтесь на канал. Удачи на дорогах!